Вот дождался я отопления, дали в гараже. Можно позаниматься. Нашел я брякани. Вот она. Вот так качается. Разбито все на направляющих. Не помогла мне замена. Наверное, придется все-таки менять суппорт. Облез весь, вот надо покрасить будет. Придется менять. Так что кто собирается поменять направляющие, смысла нет. Все равно дорогается. Так же. Правда, вот первое время, когда я где-то, наверное, в июле набил смазки. Вот. Ну, сколько? Месяца 2-3 отъездил и опять новые направляющие еще поменял. Ладно, сейчас набьем смазки, посмотрим. Че, поездим пока, там видно будет. Будем новый суппорт, наверное, покупать.